На этом уроке мы рассмотрим основные статистические меры, которые используются для обобщения данных. При этом нужно понимать, что ни одна статистическая мера не лучше другой, а может быть полезнее, чем другая для конкретного случая. Таким образом, знание того, что каждая статистическая мера говорит нам и что она нам не говорит, имеет решающее значение с точки зрения возможности использовать доказательства для обоснования ваших решений. Правило номер 2. Важно понимать, что каждая статистическая мера говорит вам и что она не говорит. Второе важное правило заключается в том, что мы хотим знать и какие статистические меры лучше всего влияют на проблему, которую мы пытаемся решить. Давайте рассмотрим, когда следует выбирать конкретную статистическую меру, а не другую на нескольких примерах. В примере с доходом из правила номер 1 средний доход с течением времени не раскрывал всей картины. И важные выводы были сделаны только тогда, когда мы рассмотрели доход децилями. Конечно же, среднее значение – полезная статистическая мера для использования в большинстве случаев, но также мы увидели, как важно смотреть на все распределения при оценивании дохода. Также нельзя рассматривать среднее значение исключительно как единственную меру. Таким образом, если у нас имеются данные о доходе людей, которые выглядят примерно так, среднее значение в середине, медиане, будет примерно одинаково. В свою очередь, медиана – это число, которое находится в середине набора чисел, если его упорядочить по возрастанию. Однако, если человек, который богат, будет добавлен в пример, среднее значение будет сдвинуто. Медиана останется практически неизменной. Поэтому люди часто используют медиану для того, чтобы охарактеризовать срединную тенденцию распределения. Особенно важно полагаться на медиану, когда распределение несимметрично, в то время как переменные, такие как рост и вес, как правило, имеют симметричное распределение. Переменные, такие как доход и возраст, имеют свойство быть асимметричными. Вам следует с осторожностью полагаться на среднее значение для этих асимметрично распределенных переменных, особенно когда выборка не очень велика. Рассмотрим на этом примере заработных плат казахстанцев за 2022 год. У нас имеются данные о доходе людей, которые выглядят примерно так, как на графике. Мы видим, что среднемесячная заработная плата казахстанца за январь-сентябрь 2022 года составляет 299 404 тенге. Медианная зарплата составляет 204 149 тенге. Как мы видим, указанный график несимметричен, и, как говорилось ранее, в случае асимметричного распределения для характеристики центральной тенденции медиана более применима. Следующий пример. Если мы посмотрим на распределение населения по уровню доходов ниже величины прожиточного минимума в Казахстане, мы обнаружим интересные моменты касательно возраста. Два ключевых результата, согласно данных таблиц, показывают, что уровень бедности выглядит выше для молодежи, чем для пожилых людей, и что уровень бедности немного выше для сельского населения, чем для городского. Так мы можем объединить эти данные для лучшего понимания их взаимосвязи. Каждая ячейка таблицы показывает уровень бедности людей для определенного возраста и разделения среди городского и сельского населения. Например, уровень бедности для пожилых людей городского населения составляет 5,3%, а для пожилых людей сельского населения 7,4%. Вывод. Данный нюанс мы бы не узнали, если бы не посмотрели эту таблицу из двух переменных, называемую перекрестной таблицей. Перекрестная таблица – это таблица с двумя входами, состоящая из столбцов и строк. Ее называют также сводной или многомерной таблицей. Самым полезным ее качеством является возможность структурировать, суммировать и отображать большие объемы данных. В итоге, задавая вопрос касательно уровня бедности в Казахстане, выявилось, что молодежь намного беднее, чем пожилые люди. Обнаружив данный факт, который имеет важное значение, можно предпринять конкретные меры по снижению уровня бедности в Казахстане. А теперь давайте перейдем к закреплению нашего правила. Внизу под видео вы увидите задание. Выполните его, и после чего мы перейдем с вами к следующему правилу.